Москва, центр города. На часах около 10 вечера. У Ярославского вокзала на глазах у людей просто похищают человека. Берут за руки, за ноги и тащат в машину. Документы! Охрана хочет! Это не полиция! Не надо! Не надо! Мама, спасите, ребят! Это не полиция! Полицию вызывали. Кто так забирается? Тут ладно выбрали! Ну а можно полицию? Это не полиция. Ну это не полиция. Полиция вот на таких мерседесах забирают. Молодые люди. Полиция забирает на мерседесах правонарушителей. Это не полиция! Это зачем? Потому что это не здесь, в России так не делают. В России так не делают. Мне это зачем? Это в России делают. Честно, я когда увидел эти кадры, в первый раз подумал, что это какой-то социальный эксперимент или типа того. Но нет. Как видите, несколько бородатых мужчин в костюмах хватают другого мужчину и запихивают его в багажник Мерседеса с мигалкой и номерами АМР. Пока его тащили, мужчина кричал: «Помогите, это не полиция». Вскоре стало известно имя похищенного: Олег Щепихин, ему 39 или 40 лет. «Осторожно, новости» пишет, что Щепихин живет в Химках, называет себя бизнесменом, героем России и топ-менеджером. В 2019 году он участвовал в конкурсе «Россия – страна возможностей». База отмечает, что Щепихин постоянно выкладывал в своих соцсетях фотографии с известными людьми, в числе которых были, например, помощник Путина Владимир Мединский, глава самопровозглашенной ДНР Денис Пушилин, официальный представитель МИД Мария Захарова. Кроме того, как выяснила база, Щепихин неоднократно записывал видео с оскорблениями чеченского народа, Аллаха и Корана. Еще раз повторяю, твою чеченскую маму, ваши чеченские семьи уговорили вас, чеченцев вас, уговорили ваших детей, матерей. Мать похищенного, как утверждает база, рассказала, что ее сын стал резко негативно относиться к мусульманам и исламу, в частности, из-за войны в Нагорном Карабахе. Спустя примерно 1,5 часа после похищения черный Мерседес задержали в районе Киевского шоссе. До этого его пытались задержать в районе Сколково, но он ушел от преследования, пишет база. Однако, где при этом находился похищенный, неизвестно. По предварительным данным, к моменту задержания Мерседеса в автомобиле его уже не было. В итоге машину, на котором увезли Щепихина, сегодня доставили обратно к Ярославскому вокзалу. Написали телеграм-каналы «База» и «Мэш». А вот видео, где мужчин просто отпускают из отдела полиции. Извините, скажите, а зачем человека похищали-то? А где человек сейчас находится? Причем 3 из них заявили полицейским, что являются действующими сотрудниками Росгвардии. И вот историю уже комментирует министр Чечни по национальной политике Ахмед Дудаев. Щепихин, который открыто, публично и неоднократно призывал к этническим чисткам и нацизму, оскорблял религию и Бога, а также высказывал явно экстремистские взгляды и заявлял о намерении изнасиловать малолетних детей, был не похищен, а задержан сотрудниками правоохранительных органов, которые взаимодействуют с профильными ведомствами Москвы. Задержание, надо думать, выглядит теперь так. Тем временем пропагандист и депутат Евгений Попов написал следующее: «Уважение сотрудникам полиции, пресекшим противоправные действия в Москве. Подобный произвол недопустим ни в столице, ни в каком-либо другом месте. Только закон и правопорядок. Направлю депутатские запросы в Следственный комитет и МВД. В расследовании данного инцидента необходимо поставить понятную обществу точку». Тем временем сам Олег уже на свободе. В комментарии телеграм-каналу «База» он рассказал следующее. Меня, грубо говоря, похитили, вывезли за город. Сильно не пытали, больше опрос. Не опрос, а вот это как называется? Допрашивали? Да, допрашивали. Мне не нравилось то, что хотели узнать адреса жены, родителей, А что спрашивали? Вообще, они объяснили, почему они у вас так?
Они интересовались, держу я какие-то связи, контакты с Украиной, что-то я типа как-то связан с оппозицией, не связан с оппозицией. Сильно не пытали, но на лице куча синяков, как мы видим. В общем, подробнее эту тему мы обсудим с правозащитником Мусой Ломаевым. Он с нами на связи. Муса, здравствуйте. Да, добрый день. Ну вот, давайте такой, наверное, отправной, может быть, немножко наивный вопрос, наверное, для тех, он будет интересен, кто не особо внимательно следит за тем, что происходит с Чечней. Как в теории подобные похищения устроены? Не знаю, Кадыров смотрит видео вот этого самого Щепихина и отдает приказ вывести человека из Чечни, из Москвы. Как это работает? Но тут нужно... На эту ситуацию нужно немножко со стороны смотреть. Нельзя смотреть на эту ситуацию прямо вот так, как вы смотрите. Угу. Долгое время вокруг имени Рамзана Кадырова и кадыровцев формировалось такое мнение, что они являются таким наказывающим органом, который посягает на честь и достоинство чеченского народа или религии и прочее. Но это все происходило с позволения непосредственно Министерства внутренних дел или части каких-то спецслужб Российской Федерации. То есть все это было сделано, все это делалось для того, чтобы в российском общественном, в российской общественности появилось такое мнение, что Кадыров может достать кого угодно и заставить извиниться кого угодно. Даже какой-то губернатор даже извинялся перед Кадыровым. Все это делалось для того, чтобы иметь такой силовой метод влияния на российскую общественность, где могли, например, разогнать Болотную после того, как сказали, что сейчас кадыровский спецназ приедет, и он дубинкой в вас разгонит. Что-то вот такое. В данном случае, то есть, получается, это нужно смотреть на ситуацию до начала крупномасштабной войны в Украине и после. В нынешнюю реальность, которая сейчас разворачивается внутри Российской Федерации, националистические отряды, вот эта русская община и прочее, развернула бурную деятельность, в нынешнюю реальность Кадыров и кадыровцы никоим образом не вписываются. На мой взгляд, это такая дешевая попытка громко заявить о том, что кадыровцы никуда не ушли, и кадыровцы до сих пор имеют такую властную систему, где они могут наказать того или иного человека. Я не могу исключать даже того, что этот человек просто подставной, он просто ему заплатили, этот человек просто начал говорить эту ерунду для того, чтобы провести вот эту акцию. Я считаю, что это попытка реабилитировать себя в глазах россиян, кадыровцев. То есть, таким образом, как вы сказали, это дешевая попытка, но таким образом мы сейчас можем сделать вывод, что она неудачная, эта попытка? Однозначно неудачная. Как я и сказал чуть ранее, в нынешнюю реальность Российской Федерации кадыровцы и Кадыров не вписываются. А тогда смотрите, пропагандист Евгений Попов написал уже, что направит депутатский запрос в Следственный комитет. Я его пост уже успел прочитать. Произвол недопустим, говорит пропагандист и депутат. Как вы считаете, будет ли какое-то наказание для похитителей? Или эту тему просто как бы спустят на тормозах, как будто ее и не было? Наказание, которое могло бы быть в отношении этих похитителей, мы уже видели в этом ролике. Они вышли из отдела милиции, сели в тот же самый Мерседес и уехали. Никаких последствий не будет. Ну, смотрите, при этом телеграм-каналы сейчас пишут, что вот этот самый Щепихин, его отпустили, он находится на свободе, вот он уже дал интервью. Как вы думаете, какова вероятность, что его ждет судьба Никиты Журавеля? Я не думаю, что его ждет такая судьба. Я думаю, что этот человек через какое-то время просто все забудут об этом человеке. Ну, смотрите, он публично... Чтобы основательно понимать, что произошло, нужно немножко знать, что происходит с самим Рамзаном Кадыровым, с Зелимхановым, вообще окружением Рамзана Кадырова и вообще кадыровцами. И тогда будет очень хорошо видно вот эта дешевая постановка вот этого посягателя на честь чеченского народа и тем более на религию и на Бога.
Но, тем не менее, вот этот Чепихин, он все-таки оскорбил чеченцев. Понятно, что даже несмотря на это нет никаких оснований вот так вот хватать человека и так далее. Мы это все прекрасно понимаем. Но, тем не менее, вот он оскорбил. Неужели Кадырову в Кремле скажут: потерпи, сделай вид, что ничего не произошло? У Кадырова нет такой власти, чтобы Кремль с ним на таком уровне общался. Это первое. Максимум, что скажут Кадырову, это даже не Кадырову скажут, потому что Кадыров находится в Чечне, а это ведомство Делимханова. Делимханов просто, его куратор скажет, если скажет. Я не могу, меня не покидает мысль о том, что это такая совместная такая операция, которая была либо проплачена, либо кто-то из властных структур все еще заинтересован в том, чтобы попытаться реабилитировать кадыровцев на федеральном уровне. Ну, это же не Грозный, не Северный Кавказ, а именно Москва. Поэтому считаю, что тут какая-то игра идет. Тогда финальный вопрос, наверное. Если мы все-таки увидим, что этого Чепихина, не знаю, через пару дней таки отдадут кадыровским силовикам, какой вы сделаете из этого вывод? Что его пустили просто в расход. Вы Вы должны понимать, что кадыровцы долгое время на территории Чеченской Республики на государственном уровне занимались фейковым терроризмом. То есть они реально невинных людей убивали, потом выдавали их как террористов. Что вы думаете, вот этот Чепихин имеет какое-то значение для этих людей? Они до Чепихина убили десятки, может, тысячу людей. Будет ли это значить, что Рамзан Кадыров после этого может продолжить подобные, не знаю, акции? Вот мы и увидим последствия. Мы увидим, как себя поведут Z-блогеры. Мы увидим, как себя поведут чиновники Российской Федерации. Это для этого и сделано, чтобы посмотреть, насколько российская общественность отвернулась от Кадырова и от кадыровцев. Угу. А ждете ли вы какой-то особой реакции как раз от Z-блогеров, что они попытаются, я не знаю, ну, на уровне постов, вряд ли уж выходов на улицу, но как-то отбить этого Чепихина? Но учитывая, что русская община начала свой поход в отдаленных городах России, да, я думаю, какая-то волна будет поднята Z-блогерами. Ну что ж, тогда будем за этим внимательно следить. Муса, спасибо вам большое. Муса Ламаев, правозащитник, был в нашем эфире. Ну а я прямо сейчас напомню, друзья, не забудьте поставить лайк, не забудьте про комментарии, потому что, очевидно, эту историю Кремль попытается максимально скрыть, сделать вид, что ничего не произошло. Для того, чтобы как можно большее количество людей узнали о том, что происходит в центре Москвы, вот так вот спокойно. Мужчины в таких костюмах, с бородами, они берут под руки другого человека и просто пытаются его похитить и вывести. Вот чтобы как можно больше людей узнали, не забудьте поставить лайк, не забывайте писать комментарии под этим роликом. Сделайте это прямо сейчас. Ну и не забудьте, опять же, про то, что нас можно поддерживать. Методы поддержки в описании к видео.